Наш главный герой Сулейман отправляется в горячую точку и находит свое счастье. О чем этот ролик и как все закончилось, вы узнаете, когда досмотрите до конца. Эта история просто невероятная, друзья. Но перед тем, как вы перейдете к просмотру, хочу выразить огромную благодарность каждому, кто стал спонсором нашего канала. Благодаря вам мы можем делать вот эти выпуски. И кто хочет присоединиться к нашей команде, то ссылка будет в описании. А теперь перейдем к этой интереснейшей истории. В далеком 1950 году началась Корейская война, где Турция принимала непосредственное участие под эгидой ООН и поддерживала Южную Корею. Тогда с тысячами других в самое пекло был отправлен турецкий солдат Сулейман Дильберли. И в один из дней после нападения северокорейских солдат на одну из деревень Южной Кореи Сулейман услышал детский плач. Идя на голос, он нашел маленькую девочку и буквально вытащил из-под града пуль, проведя через лес. И уже в штабе он попросил у начальства оставить за ним право присматривать за этой напуганной и потерявшей родителей девочкой. Малышка от пережитого стресса долго не разговаривала и не произносила своего имени. И так как она была найдена в полнолуние, Сулейман назвал ее Айлой, что в переводе с турецкого означает «луна». Утратив братика, маму и папу, Айла обрела в лице Сулеймана ангела-хранителя, который с каждым днем становился ей все ближе. На поле боя, где, казалось бы, нет места чувствам и эмоциям, появилась она. Девочка со сверкающими чистыми глазами, которая одним своим присутствием озаряла все вокруг. Сулейман и Айла были неразлучны. Они так сблизились, что Айла начала называть его папой, а он, в свою очередь, ее дочкой. И даже когда у Сулеймана прошел срок службы, он не вернулся с войны. Он остался там добровольцем, в горячей точке, где каждый день мог стать последним. Но больше чем на год задержаться он там не смог, хотя всеми силами пытался как можно дольше быть с Айлой. Пришел приказ о его новом назначении, но уже на родине. И расставание Сулеймана с Айлой было неизбежно. Сулейман даже предпринимал попытки удочерить Айлу, но Южная Корея на это не пошла. В итоге им все же пришлось попрощаться. Но перед этим Сулейман дал слово Айле, что обязательно найдет ее, ведь она его дочка. Со слезами на глазах маленькая Айла, потерявшая всю семью, теперь была вынуждена расстаться с единственным человеком, который заменил ей папу. Расставание было очень тяжелым, как и последующие годы их жизни. Айла не выходила у него из головы. Сулейман всеми силами пытался найти девочку, но в те времена не было ни интернета, ни финансовых возможностей для поиска девочки и, как следствие, никаких результатов. Сулейман не знал, где Айла и что с ней происходит. Так прошли долгих 60 лет. Сулейману было уже 85, и он по-прежнему не оставлял попыток найти Айлу. Он стучался во все двери, пока наконец журналисты из Южной Кореи не услышали об этой истории и не проявили свой интерес. Кстати, Сулейман на тот момент уже ослабленный болезнью держался только ради одного, чтобы увидеть Айлу. Прошло 60 лет и могло случиться все, что угодно, но он чувствовал, что его дочка жива и ждет встречи. Кстати, тут же отмечу жену Сулеймана, которая всю жизнь поддерживала его, чего нельзя сказать о его биологической дочери, которой казалось, что он любит некую призрачную дочь больше, чем ее. Да и вообще жить с человеком, который каждый день читает, смотрит и обсуждает все, что связано с Южной Кореей, сложно. Жена рассказывает, что Сулейман искал Айлу даже в самом незначительном выпуске новостей про Южную Корею, в надежде увидеть ее на хотя бы заднем плане. Он смотрел футбольные матчи, внимательно вглядываясь в каждую болельщицу, мельком попавшую в фокус камер. До такой степени он хотел ее найти. И это продолжалось не день и не два. Он жил этим, просыпался и засыпал с чувством незавершенности. И эта история должна была чем-то закончиться. И вот случается чудо. Подключаются крупнейшие телекомпании и начинают разведку. Они поднимают архивы и узнают настоящее корейское имя Айлы и зовут ее
Ким Ин-джа. Они выходят на ее 6 одноклассников, на тот момент проживающих в Южной Корее, и наведываются в гости с вопросами об Айле. И один из них дает адрес. В двери Айлы стучатся. Говорят, что в Турции ее ищет один ветеран. Показывают фото. Трудно подобрать слова, чтобы даже близко описать, что она чувствовала на тот момент и что ощутил Сулейман, когда узнал, что Айла спустя 60 лет нашлась и вскоре прилетит в Турцию на встречу с ним. И прилетит не одна, а с внуками. Но перед этим она отправила ему письмо. «Любимый отец, я еще не приехала, но уже чувствую твои объятия. Я думала о тебе каждую минуту. Вырастить маленькую девочку, брошенную на полпути, принять как свою родную и подарить любовь в столь трудный момент под силу не каждому. Большое тебе за это спасибо. Я люблю тебя, папочка. Скоро увидимся. Твоя дочь Айла». А увиделись они в парке. Mama sen benim yanımda. Call out to everyone I know. Buy me a drink and help me let go of the suffering. Oh, help me get back again. 'Cause we had love enough, a bit of time, a bit of love. Now I'm dreaming of peace of mind. И с тех пор, как они воссоединились, на протяжении 7 последующих лет они были вместе. Айла переехала в Турцию. «Когда-то ты не уехал от меня, теперь и я не покину тебя», — сказала Айла. И она была с ним до последнего его вздоха и держала его за руку в тот самый момент. И говорят, Сулейман умирал со спокойной душой и ничуть не боясь этого. Он был счастлив. И глядя на эту фотографию, на эти кадры, понимаешь, в чем истинный смысл жизни. Помните, я говорил о жене Сулеймана, о ее преданности ему и той поддержке, которую она оказала. Нет сомнений, что у них была настоящая большая любовь. И одним из доказательств этой большой любви является тот факт, что после смерти Сулеймана буквально через 10 часов умерла и его жена. Поэтому их похоронили в один и тот же день. И родственники говорили, что незадолго до смерти Сулеймана она не раз упоминала о том, что она уйдет вместе с ним. Они любили друг друга и были неразлучны на протяжении многих десятков лет. И ушли в один и тот же день, все так же любя друг друга. И еще хочу добавить, что по этой истории жизни был снят фильм. Называется он «Айла. Дитя войны». Обязательно погуглите, посмотрите. Мы с женой, когда это сделали, просто у нас был такой всплеск эмоций, я не знаю, слезы, радость, сопереживание. Гениальный фильм. Не зря он был номинирован на «Оскар» как лучший иностранный фильм. Так что, друзья мои, посмотрите, не пожалеете. Ну и, конечно же, оставайтесь магнитом и притягивайте в свою жизнь только самое лучшее. До скорого.